бешено собаки, затихающую даль. Я пришел к вам в черном фраке, элегантный, как рояль. Было холодно и сыро, жались тени по углам, проливали слезы стекла, как герои мелодрам. Вы сидели на диване, походили на портрет. Молча я сжимал в кармане леденящий пистолет, расположен к низу дулом. Сквозь карман он мог стрелять. Я все думал, думал, думал. Убивать, не убивать. И от сырости осенней дрожи я сдержать не мог. Вы упали на колени у моих красивых ног. Выстрел, дым, сверкнуло пламя. Ничего уже не жаль. Я лежал к дверям ногами, элегантный, как рояль.